Всем привет, я Весерок. Сегодня, как видите, на 20к, почти 20к 500. И сегодня у нас была катка, и мы идем на 20 500. Да. Сразу извиняюсь, то, что у меня очень долго не было роликов, потому что у меня память переполнилась. Такая вот фигня. В принципе, ну давайте вырубим звук. И что сказать? Как говорят... Чё, погнали нафиг? Ё-моё! Да, погнали. Случится же ББ, что ли? А, это сад. Ну чё, пацаны? Хи-хи. Вот, кстати, моя расстановочка. Блин, что это за фигня? На. Лавепточка. Так, с первая наша, мы забрали первую осаду. В принципе, это очень хорошая мотивация. Блин, нет. Я, кажется, потратил. Дед жесткий. Вообще, я люблю деда. Мой любимый перс — это Мортис. Потом идет Сэнди и дед. Вот так вот. Зараза. Ребят, в принципе, давайте я, пока идет катка, я вам расскажу один момент, который был буквально вчера. Короче, как вы знаете, мой главный враг по ютубу — это Сэнди Уайт. Вот под одним видео я ей написал: так пойдешь на дуэль или ты сыкуешь? И она написала: да не сыкую я, давай заходи в клуб. Заходи ко мне в клуб. Сэнди Ютуб. И вот, короче, я зашел, написал: ну чё, здрасте, го дуэль. И угадайте, ребят, что она сделала? Правильно. Хотя, правильно, вы, наверное, подумали, она вызвала меня на дуэль. Нет, она сделала то, что меня просто исключила из клуба. Ну вот. Меня приглашает. И вот, ребят, 20 501. Не, нифига. В принципе, что, в этом и заключался смысл. В этом и заключался смысл моего ролика, да. Вот клуб, заходите. Вот 10 человек уже. Остальным даю всем ветеранам. Всем пока.